Удивительно, вначале появляется животное, потом появляется человек. Вот, продолжаем наше, как я сегодня выразился, стендап-шоу вещание про керамику. Бывает такое, как ты молчишь, а потом как начнешь говорить и остановиться не можешь. Вот и в этот раз. Сегодня я покрываю глазурью, нужно мне поставить чашки обжигать. Вот сейчас руки выдержу, потому что сухая рука была. Вот то, что я где-то видео есть у меня на канале, как я лепил. Вот, и вот она уже готовая стоит. На раз обожилась, покрылась глазурью, поставим сюда. По поводу, сейчас записал ролик, потом мне еще ученица какая-то говорит, вот я хочу на глазурный курс. А что такое глазурный курс? Это когда ты, человек, приходишь в мастерскую, и человек говорит, нужно вот этой глазурью красить, а вот это не красить, а вот так вот оно накладывается. Я только не могу понять, зачем человеку идти на глазурный курс, чтобы если ты можешь сам это все делать без посторонней помощи. Есть глина, есть глазурь, ты берешь, красишь, получается результат, все. Какие еще могут быть действия здесь непонятные. Но только нужно запомнить, что нужно глазурь ложить потолще, не путать глину, ну и просто головой думать, когда ты красить, не смотреть на табличку, ой, какая красивенькая глазурька будет. Это я в укор многим барышням. Вот. И все, и не покупать целую кучу сразу глазури. Вот и весь глазурный курс. Но можно, конечно, прийти к какому-нибудь мастеру, типа меня, чтобы посмотреть, как все красят. Видите, покрашено вроде бы неаккуратно, да, но по запросу, по заказу должна быть такая дикая тарелка. Дикая тарелка получили. Тут у нас еще целая куча всяких штучек стоит. Дрючек, закорючек. И где тут у меня разная температура глины. Это не глина, а глазури. Вот новая глазурь. Я люблю белую человеческую глазурь. Она очень хорошо садится, ложится. Разбалтывайся. Ну, когда же научиться делать глазурь в порошке и со всеми добавками, что-то взял, добавил водички, стало хорошо. Потому что некоторые глазури, которые они сделали, скажем, недели 2 назад или 3, пришли не свежими, и они сажаются в такой хороший комок внизу. Можно, конечно, добавлять всяких модификаторов, присадок и разжижителей, но уже будет не то. Я пробую. Не тот контингент. Глина красная, гжельская. Это не та гжельская глина, которую я рекламирую, а та глина, которая продается на керамике Гжель. Я им, кстати, тоже предлагал, говорю, ребята, давайте мы будем с вами сотрудничать. Мне интересно все время с кем-нибудь сотрудничать. Вот. Для себя как-то записывать ролики неохота, а когда ты что-то делаешь, какая-то значимость появляется. Сейчас мы будем ополаскивать. Вот тот самый глазурный курс, который вы хотели. Вот он. Налили. Вылили. Налили, вылили. Чик-чик-чик-чик-чик. Тут мальчик делал кружечку. Сеня. Мальчика зовут Сеня. Сейчас мы тут нужно будет подтереть нам. Затереть. Это вот у нас Лева делал. Ну как вот нам тут, чем тут покрасить Леву и вот, ну я не знаю. Сложно с ними со всеми. Понимаете, в чем дело? Когда человек приходит на мастер-класс из барышни, и у него свое видение происходящего, и думаешь, ну как же ему донести до него, чтобы оно было все. Это вот тоже знаю, кто красит, это нужно розовым тоже покрасить. В
Просто когда мастер говорит, я что-то вспомнил, как они были молодые люди, такие прекрасные. Ну, приятно. Когда сидишь с девушкой, и она рядом с тобой касается тебя ногой под столом, и ты думаешь, что красить, не красить, тут даже голова не думает по поводу того, как оно получится. Вот, и я их вполне понимаю. Покрасим красиво. Но вот это сложно будет. Так. Мы, наверное, оставим цвет глины такой, как он и есть. Затрем, а сердечки покрасим, это и все дела. Потому что все это выкрашивать, а с другой стороны. Посмотрим, как у нас дальше дело пойдет. Вот видите, тут болтал, там все равно осталось внизу. Это моя кружка. Так, о чем-то я начал говорить и забыл. Про глазури, да? В очередной раз. Курс про глазури. Вот. Да. Курс. Курс на глазури. Глина не должна спекаться очень сильно. Вот эта красная альжирская глина, которая у нее конечный обжиг на 1080 градусов, да? Но ее можно и до 1100 обжигать, она еще выдержит. Но если даже на 1050, она уже плохо впитывает воду. Поэтому 1020 или даже 1000 градусов, она уже сильно еще воду впитывает. Глазурь получается слишком толстый слой. Поэтому рекомендую на 1020 обжигать. Но опять же, я не знаю, какая у вас печка. Ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам. О, готовенько. Ну вот и кружку я делал. Вчера таких котиков же еще нарезал, буду сегодня кружки делать. Это мы тут с девчонками делали. Ручка обрелась, ничего страшного. Сейчас мы тут затрем потом оксидом меди, поставим, послушаемся все эти кружки. Долгий процесс глазирования, если что, так, если честно сказать. Неравнозначный. Так. Это прозрачный покрасим. Это тоже прозрачный покрасим. Главное не перепутай, где прозрачное, где белое. Это моя чашка. Ну вот примерно вот таким образом и поливается внутри глазури. Так. Можно, конечно, задувать аэрографом, там кисточкой покрывать, но удобнее, конечно, поливать. И удобнее, когда у тебя целая такая бодейка. У меня, наверное, несколько раз только в жизни было, когда был заказ на посуду, на большой объем. И в то время еще глазурь продавалась в таких 3-литровых ведрах. У меня даже где-то внизу есть такие еще остались. Вот. Такое 3-литровое ведро открываешь, там глазурь, ты берешь ее, размешал туда. Кружку обогнул, вытащил. Просто как-то щедро так все поливаешь. Так вот, с белым закончили.
Мы пока белый выбирать не будем, иначе нам пригодится, вот в чем дело. Потом еще будем подкрашивать ей. Хотел уже убрать. Теперь процесс, который ввергает всех и многих в смущение и загадки. Этот пигмент, так условно говоря, на самом деле это оксид меди. Но оксид меди тоже можно считать пигментом. Я бы еще хотел, чтобы он был поплотнее ложился. Вот до этого у меня был хороший оксид меди. Он просто бешеным образом во все щелки затекал. Этот как-то не очень. И он был крупный, и если попадал куда-то, то попадал уж точно. Никуда потом не девался. А тут какой-то он слабенький. Какой-то ипохондристый. Такс. Задумал. Сейчас, наверное, прекращу это. И у меня какие-то мысли в своей голове ютятся, совершенно не связанные с тем, чтобы вам о чем-то рассказывать. У меня какое-то наступило внутреннее замирание или умиротворение. Сегодня написал утром пост о том, что с человеком общался, он потом исчез. А я подумал, как так происходит, что человек решает, что не хочу больше с этим человеком общаться. Ну, бывает же, ты на человека иногда обидишься, даже, допустим, на жену. Ты обиделся, говорит, не хочу больше с ней разговаривать, надоело, типа уйду. Вот, но получается так, что какое-то сиюминутное действие какое-то это перечеркивает многие там года или даже 2 года или год общения. Раз и перечеркивает. Но у вас что-то же было общее, у вас какие-то вместе прожитые моменты. И, ну, вот как бы взять и это отринуть. Значит, получается так, что ты все это время, вот об этом сейчас я сидел и думал, что ты все время, пока общался с этим человеком, это было обман, наверное, как-то, или ошибочное общение. А если ошибочное общение, значит, кто-то кого-то обманывал, ты обманывал или тебя обманывали. Вот. Ну, если, конечно, тебя обманывают, ты сразу принимаешь такой, эй, меня обманывают, типа не хочу с ним больше общаться, он подонок и негодяй, это понятно. Тут как бы вариантов нету. Вот, цифра 7. А с другой стороны думаешь, ну ошибся ты, да, была встреча ошибкой, но зачем вот так взять и с человеком расставаться? Это значит признаться, говорю, что тебя обманывали, ты обманывал. Странный такой оборот получается всегда. Он не был непонятен. Ну, я говорю, что у меня были случаи, по-моему, так я записал, где-то с одним человеком мы поссорились, у нас не как поссорились, мы поругались и испытывали друг другу какие-то неприятные чувства. Это был мужчина и женщина, ну, такая семейная пара, да. Но мы, условно говоря, посрались, как говорят, просто мы посрались, да. И какое-то время у нас даже были общие телефоны, знакомые, мы с друг другом не общались, да. И не виделись, самое главное. А потом, будучи, ну, город у нас Краснодар такой небольшой, вот, даже 2 раза случая было. Вот. Сначала с одним мужчиной мы так были в напряженных обстановках, потом на фестивале на каком-то увиделись, и я говорю, ну что, говорю, так и будем ходить, молчать, дуться по углам. Кому от этого выгодно, да? Мы сидим с тобой, говорит, за одним столом и будем делать вид, что мы друг друга не знаем, но мы же не дебилы же все-таки. Тем более мы с тобой как-то раньше общались, у нас были какие-то общие интересы, знакомства, друзья. У нас даже друзья общие остались. И тут, значит, мы с тобой будем дуться. Мы, говорит, не будем это делать. И он согласился, как бы, и мы общаемся, и как бы, ну, не сказать, что такие друзья, как раньше, но в нормальных отношениях
там что-то спросить, помочь, рассказать можем. Вот. И вот с этими, с супружеской парой, да, у нас, ну, возникли такие очень даже напряженные состояния были. Но потом ничего, увиделись на фестивале, на каком-то мероприятии, на какой-то торговле уличной. Я говорю: о, привет, привет. Говорю: что, торговать или да, торговать? Что, как жизнь, как дети? Вот. Ну и нормально, все. Пообщались, потом виделись, здоровались. А вот тот человек, который меня заблокировал везде, но рано или поздно же, по теории больших чисел, я вот точно знаю, вот оно всегда так происходит. Ты с человеком пытаешься не видеться, да, но ты все равно с ним будешь встречаться. И чем больше ты стараешься от него дистанцироваться, больше отдалиться, тем чаще он будет тебе попадаться везде. В упоминаниях, разговорах. Тем более мы общаемся в одной, так сказать, профессиональной среде. И там и будет всплывать: а ты знаешь вот такого? И что она будет говорить? Нет, я такого не знаю, да? Или типа: знаю, но он козел. Ну, как-то так все получается, непонятно. Я вообще часто такими мыслями заморачиваюсь, задумываюсь о том, что как оно все происходит. Ну, вот, недавно был такой у нас эпизод в нашей стране, когда всех носили все эти маски, все прочее, друг на друга орали, били, там даже на кассе, да, кричали, что типа гей. Вот одни отстаивали, одни за, другие против, вторые типа это. Ну все прошло, да? И вот эти вот мы были друг с другом же как бы буквально вся страна на ножах, одни правы друг. И тут прошло, и мы друг друга уже забыли, да? Самое главное, мы не простили друг друга, не выяснили, что один другому не сказал, что я не прав, или ты был неправ, или мы оба были неправы, или нас всех ввели в заблуждение. Никто этого не сказал. Все остались при своих мыслях. Значит, все по-прежнему правы. И вот эти вот оскорбления другого человека, и унижения, и какие-то гонения даже в какой-то степени, они, значит, были нормальными, это, значит, так и должно быть, значит, типа, ну да, вот мы так его чморили, значит, он сам виноват. Остается обида у человека навсегда в таких случаях, мне кажется. Так просто же все не теряется, да? Или вот поругался с соседом, даже если поругался и больше с ним не ругаешься, не общаешься, да? Но каждый раз видишь этого человека, тебе неприятно. Вот лично мне, вот я с соседом с одним поругался в станице, да? И я вижу, и мне каждый раз неприятно. Он мне неприятен. И что мне теперь дальше с ним делать? Вот. Жить всю жизнь, ждать, пока он умрет, ну он постарше, чем я. Ну, умрет, ну да, и что? Я такой думаю, блин, ну сосед, он может быть даже хороший в чем-то был, ну он умер. Вот. А я так с ним даже не помирился. Не закончил свои разговоры и дела с ним. Тоже странно как-то выходит. Ну, из этого выходит только одно. Какая бы ситуация ни была, что бы ни случилось, не надо с человеком, как бы, ну, вот примерно как кот Леопольд, не надо ссориться. Так и есть. Ну, человек был в чем-то неправ, да, ты в чем-то неправ. Вы погорячились, нужно остановиться и как бы договориться и решить весь вопрос. Но охота все-таки иногда по морде дать. Да, тут не без этого. Но если даже ты и дал по морде, потом прийти и сказать: извини. Морда болит, болит. Ну, так уж получилось. Вот. Такая вот история. Сейчас я вот эту кружечку вытеру и выключу фотоаппарат и начну дальше красить. Мне нужно будет вставать. Там мне сзади печка топится, ставить все это на печку, чтобы она подсыхала. Искать розовую глазурь. Нравится вам работа керамиста или не нравится? Как-то у меня спросили. А у меня нет другого варианта. Есть такая работа, все. Зато есть время посидеть, о чем-то по такого подумать, о чем-то поразмышлять.
Я сказал, еще одну чашечку утру, ладно, еще одну утру. Там еще одна, потом еще одна. Видите, фартук не одел, все штаны себе уже забрызгал. Общался по телефону со своей учительницей. Ну, учительница, она сейчас до сих пор работает, занимается керамикой. У меня есть белая глина, такая специальная, которая ей нужна. А у нее нету такой белой глины. И она спрашивает: Ваня, ты дашь мне глины? Я говорю, конечно, дам. Как я могу человеку, который, ну, вот, тоже мастер, который работает, который, не знаю, помогала мне, научила многому, я ей скажу, не дам тебе глины. Ну, так же невозможно, да? Хотя я знаю людей, которые вот, ну, я даже сталкивался. Я как бы человеку делал какие-то, показывал какую-то помощь, и когда мне нужна была его помощь, я подошел, спросил, он говорит, нет, все за деньги, все через кассу, так не получится. Вот. А еще у меня был человек, ну, у меня вообще как бы такие жизненные истории, я ну, не обижаюсь на человека, понимаю, ну, да, у него такая ситуация. Мы с ним были дружны. Что-то мне сегодня тема на человеческие отношения. Ну, ладно. Да рассказываю эту историю, все. Мы с ним были дружны, он занимается одной важной работой, не буду говорить какой, вот. И мне нужна была его услуга, вот. А за свои услуги он берет деньги, ну, других людей. Но я думаю, мы с ним друзья, как бы, ну, мы с ним там общались и даже как-то с одним столом сидели. Вот. Ну, в близких отношениях мы с ним, у нас есть о чем, как сказать, у нас есть общие скелеты в шкафу. Вот. Глупость не родилась. Если у вас нет скелетов в шкафу, срочно их положите туда. Вот. Ну и вот я к нему пришел, и я же не приду с пустыми руками, да, ну я как обычно, вот, как всем своим лучшим друзьям, я дарю керамику, вот самое лучшее, что у меня есть, и дарю не что-нибудь, а такое хорошее, дорогое и качественное. А у него, когда я подарил свою керамику, вид был такой, что он хотел денег, ну как бы такой, а что, опять керамика, а что денег не было. Вот. Потом, ну, я своих знакомых, друзей поздравляю иногда там с какими-то праздниками, там, с Новым годом, или там 23-м, или с Днем весны, ну, как настроение будет. Его пару раз поздравил, он прочитал и промолчал. Вот, и я подумал, что, видимо, дружба у нас закончилась. Вот. А ночью, ну, закончилась и закончилась, такой близкой дружбы не будет. Но я же не стал его блокировать и удалять. Вот, ну, видимо, у человека сейчас такой период, может быть, он потом чуть-чуть подрастет, или я постарею, у нас, может быть, начнется все по-новому. Людей нужно прощать, понимать и любить. Вот на этой такой глубокой философской мысли я на сегодня заканчиваю, сейчас еще это видео пока выложу, вот, и буду дальше красить, печку загружать. Все, пока-пока.